И на спорт мне будет сниться когда-то. Давай. Да, блять, это пиздец, заебало уже. Раз, два, три. Ой, это что за чмо ебаное? О, видишь? Блять, ты меня с языка прям снял. У меня рыба, сука. Такое говно, не игра, кстати, это Я рыбу пиздец. держу, сука, убей его. Я рыбу тяну. Сука. Но он, блядь, вырезал криво там. Я дотер, я не знаю Поймал, других Да игр. не, это просто дерьмо. Вытянул. О, все. Чуваки, спасибо. Заебись. Нихуя меня в начало вставили, охуеть. Не зря жил. Спасибо, чуваки. Понимаете? А можно с тобой поиграть? О, А я у с тебя ней в бухал. полухате. Я знаю, И кто как это. Почему И нельзя как с она? тобой поиграть на данный момент? Как А у тебя бухает? серьезно полухате? Да. А ты меня Не можешь знаю. добавить? А ты можешь? Я Так и с ней пацан- бухал. Можешь ты меня друзья Ну, добавить? я в А смысле, почему она в была- ВКонтакте нет? Чё Да, там, блядь, она ну я пиздит, понял. пиздит. Привет, Да, блядь, да привет, заткнись привет. уже, смекалка, Очень по-моему. быстро зажралась. Шлюха! Ебать накипело, блядь, пиздец. И такое лицо, знаете, серьезное. За деревом, двое за деревом. Я с пацанами там сосался. Да, блядь. Да, я бухал, но она не бухала, поэтому... Не могу сказать, что она бухала. Не понял, это лайфхаки какие-то? Спасибо за подписку на Что-то уже Мурте. похоже на то, что она одевается вовнутрь. Да я этот, блядь, провод вонючий мешают. Но дело не в проводе, да, уже давно. Она уже, там уже микросхема по пизде пошла. Спасибо за подписку на Мурте. Так, Ебать. сейчас А, ты слышишь, это коннекты, блядь? Что-то теперь вообще не двигается. Поход... Чё, да, действительно, чё она не двигается? Да чё, в натуре, блядь, взял бы, молотком ебанул бы. Блять. А что у нас тут, сборка стула? Мужика. Сборка. Найдите мне мужика. Зайка моя, я готов! Показывай, что там у тебя. Мужика аж сказали, алло. Шо ж, А, блядь. бабки. Они жлоба, блядь, какого-то с Бля, ну пиздец. В смысле жлоба, бля? Я понял, чем я думал. Прощай. Что? Чё, блядь? Ебать, ранили в сердце прям. Хорошая игра. А вы знали, что в Сталкер пидорасы играют? Ты присудил. Как нахуй? Бля, я был уверен, что это Блядь, девочка. объясните мне нахуй, каким хуем он пропрыгнул нахуй через ебаную постройку, сука? Просто идите нахуй, блядь. Бля, братан, знаешь, что ты Повезёт- своим нахуй па- со своим- пацанам... Повезет его Блядь, жене. сука, два стримера нахуй, это пиздец адовая смесь. Сейчас, короче, мы Квай не смотрели с тобой, надо с тобой Квай посмотреть. Америка. Ой. Это где бабы поют? Да. Так это ж... Всё, блядь. Кикандос! Блядь. Ну, знаешь, хотя бы отпиздил индюка. Это да. Не бачили, сука, эти самые, блядь. Ну, трава, блядь. ничего не Валера, видно, наркоман, блядь. Эти уроды, говнючки. Не хочу я рвать на битах смотреть, останься, рыба. Ну-ка, тихо. На битах. Решетка Славспха 140 БПМ. Ден Чейни. Корифей Хаш. Да закрой рот! Я СЛЯ подпишу Блять, я все прослушал, нахуй. Спасибо, донатер. Своим, блядь. Она говорила, короче, речь Чё? такую. А, ну ладно, тогда не зря задонатил, спасибо. Бля, ебанулся, я говорю, на 26 лет человек ебанулся, блядь. Просто ебанулся. Ему 26 лет? Да? Чтоб ты знал, Да вот ну нахуй, развлечение, блядь, у пацана, нахуй. А чат ржет, наверное. И вот так вот. Им смешно будет, пальчик покажи, блядь. Спасибо нахуй. Спасибо, Это- что выигрываете игру. Это Кеннис? Соседи, уроды, говнючки. О, и с этим бухал. Если петуху дать корм, он будет сыт один день. Если забрать у петуха девственность, он пойдет стремить. Не Опа. шутки про коров. Подожди, не заходи. Нигер не поймет. Нормальный игровой контент. Соседи, уроды, Ну да, вообще да. Ну гейм-контент, Да. гейм-контент, какие вопросы? Да ты охуел, если петуху дать корм, он будет сыт один день. Если забрать у петуха девственность, он пойдет стримить.
не все. Че за хуйню ты сдонатил? Хакаги, Леня. Ебать меня душит. Пишешь на Е ракеты? Сейчас выпадет. Да. Ну это же, блядь, голова. По идее, я должен ваншотнуть его сейчас? Иду таран. На ракета, блядь! Ты пидор ебаный, блядь! Хуесос, блядь! Иди нахуй, блядь, долбоёб конченый, пидор, блядь! Ракета, блядь! Ванус тебе! А что тут происходит? Мероприятие какое-то? Туда. А, понял. Давай, брат, иди потихоньку. Да, Б-дом. Что? Дядь, запрыгни. Оп. Блять, я думал, он Давай. телепортировался, нахуй. Ага. А это кто? Прямо, пока не прыгай, пока не прыгай. Прямо пока просто иди. Нет, дядь, чуть левее возьми, там ты ударился, чуть левее. Что за пиздец? Да, и теперь направо. Да, заходи. Ага, чекнул. Никого нету. А что с ним не так, с этим малым? Блядь, из этого угла уже нереально выбраться. Задонатил в 10 раз больше. Ой, Ну знаешь, КС-контент это тоже дерьмо на самом деле. Ой, не знаю. Я в него один раз зашел. Арес кук морет кунелем. Скацаринс. Ишак О ёбаный. боже. Играет в блядь, обоссанная, сука. Армяне ебаные. Сын пированной шлюхи, блядь. Знаете, бы, что они еще друг другу сказали? Блядь. Ой, мне собачка, помоги, попочка. Ой, ты молодец. Ёбаный рот. Ты что делаешь? Это не я. А кто? Пёс, блядь, за рулем. Загадайте желание. Я хочу... Да хуя денег. Чтоб тебя не банили на Твиче, да? Да. Блядь! Каждых 2 дня. Косарь проебал. Ах ты ж сука, блядь, вы посмотрите, там рандомное желание, блядь. Пидорас. Я хочу, чтобы у меня не стоял на котов, бля. Сука, ты видел это видео? Ты видел это видео? Нет. Ну он кота гладил, а потом встал такой, у него стояк, знаешь, от кота. Ёбаные пидорасы. Я не удивлюсь, если кот не его еще и был. Блять, я хуй знает. Я просто делаю 8 киллов, какой-то пидорас приходит справа, начинает мне хуярить из ниоткуда. Ой, блядь. Ебать. Это ты там упал или это видос? Не, это не, это. У меня стул нормально держит меня. Ебать, а что это за хуйня произошла? Как это делать? В обратную сторону, во. Хрена себе, что я могу. Смотрите, что могу. Хуя, блядь. Давайте стримить вниз головой, ебать. На 1 апреля, блядь. Погнали. Погнали, мид. Мид, плиз. Нормально. Давай, попробуем. Вот ты только что насрал на своих хромакей. Нави! Нассала на хромакей? Сейчас там, знаешь, желтое пятно прогрузится. А, опять этот еблон. С ним ты не бухал? Это тот чувак, который телки уебал его забанили, телку на стриме ебал. Он вообще бесконечно канал создает. Там по машинам прыгали на стриме, знаешь, типа вышли на улицу, пошли по машинам прыгать. Реально телку ебал Да. на стриме? Да. Это мой кумир теперь. А я говорю, Таморно, там сидишь, смотришь, это прям реально Дом 2, только пизже, нахуй. Там все с галочками сидят, ржут, нахуй. Эвил Доппелгангер. Соседи, уроды, говнючки. Нихуя себе, это что? 2 конченых нереально. Это какая-то перекачанная чуть-чуть телка. Нормально! Да не, чувак, очень перекачанная какая-то. Ну неплохо. Чувак, ты ее раком поставишь, ты охуеешь с того, что ты увидишь. Там будет портал в другой, в другой мир. Не спрашивай, я знаю. Ну я ее просто ебал вчера, знаешь, поэтому я говорю не очень. Не, точно не я. Не, ебал, говорю, бля буду.
Я же, я ей идею подал. Я такой говорю, слышь, вот Twitch есть, вот там вот таких вот обезьян любят, вот, которые скачут там.